Сколько сейчас здесь э, содержится пациентов? Больше всего. О ситуации в вашем учреждении. Сколько у вас э, остается пациентов? Сейчас отправим, потом я посчитаю, сколько пациентов останется. А, а что такое отправим? Сейчас отправлять, эвакуировать. Сейчас, сейчас будет, да, приедет на 12 часов и мы будем эвакуировать электрических, похилые век и скоординированные. Это что ну, кто после тюрьмы, такие. А кто остается в таком остается случае? Остается только психоневрологи, ну, психи. А почему их не эвакуируют? Эвакуируют, но ну, со временем. Mm -hmm. А почему они... такое, такое по... разделение? Потому что эти не ходят, они без ног, без рук. Их надо сейчас эвакуировать в первую очередь, потому что я потом не смогу ничего с ними сделать. Если вдруг не доведет, даже до папа нет. Ага, понятно. Пока еще не было инцидентов. Ну, как было, там стекла были побиты, ну, рядом ложилось, но пока еще сюда не попало. Это, слава Богу, что сюда еще не попало. А куда их эвакуируют? Эвакуируют куда их, куда? Эвакуируют их в, в Дмитровку, там тоже интернат. Ну, как Это в да? Новоядерском районе? Да, да, да. Туда их эвакуируют. Ну, да. там тоже не так далеко от зоны обстрела. Ну, не так далеко, но там хотя бы не стреляют. А у нас тут вот это вот, когда вчера более-менее так было, сегодня более-менее. А позавчера что тут творилось? Вы же не видели. А тут бухало так, он по идее, посмотрите, вот рядом с интернатом воронки. И это бухало у нас 7 дней. А вы раньше поднимали вопрос об эвакуации пациентов? Нет, пока по нам не начали стрелять, а вопрос об эвакуации никто не поднимал. А сейчас это решила кто, райгорсовет, администрация или нет? Это это решило наше управление департамент Минобороны. А, э, а, да, департамент а, соцполитики. Добрый день. Вы сегодня уезжаете? Да, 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 все, да, да, есть, все 100, есть, все полностью все есть кушать. Сейчас у вас сколько сто человек? 138. Но эвакуируется, Сейчас. я так понимаю, больше. Нет, часть, меньшую меньше. часть эвакуируем. А именно тех, кто не ходит, которых ну, ну некуда, если вдруг сюда что а Я с ними не смогу ничего сделать. 70% разбежался рабочие, ну, сотрудники нету. Из-за из из обстрела боятся просто... Конечно, конечно, а ну, черемушки все разбомбили, а у меня большая часть черемушек была. Вот все уехали отсюда, жить не людям. У меня в интернате сейчас живет 8 или 9 человек наших сотрудников, которым жить больше не. Я сам живу, хотите, вот зайдите, посмотрите, где я живу. Ваша квартира не пострадала? Пострадала. Сильно? Ну, как стекла повылетали, там отопления нету, газа нету, электричества нету. А сколько у вас осталось персонала? И персонала осталось. Ой, сколько же у нас уехало. Ну, с 94 человек, если осталось, человек 40, это, это хорошо. Как вы думаете, насколько растянется эвакуация? Какие прогнозы? Эвакуация. Если будут автобусы, мы можем в течение двух-трех дней все это. Завести. Эвакуировать, да? Ой, извините, здесь стреляют да. на сколько? Ну, метров семьсот шестьсот. Да, цибул был. Цибул бы, был, бы, это был, бы, это был бы И это каждый день. И это хорошо, что сегодня один раз, а это как каждый день и по много раз на день. Ну а там есть какие-то блокпосты, какие-то позиции? Почему? Нет, у нас ничего, ни блокпостов, ни позиций, ничего нет. А как вы проехали? Вы попали под обстрел? Ну, получается, перед нами просто. Не попали. Как раз.

Так а почему вы не уезжаете вместе с ним? Женщин туда не берут, туда их вводят, туда женщин. Там мужской интернат. Там как тюрьма. мы приезжали к дому интернату вроде кладбища впереди нас была воронка предположительно, град и рядом с дорогой лежала женщина уже в принципе вызвали сразу скорую помощь но у нас скорее всего травма несовместимой жизни по пути в этот на этот объект вы слышали взрывы да мы прийти ехали сюда как раз лишь, когда мы ехали по городу слышали что впереди нас ложатся взрывы мне кажется вам всем надо уезжать куда Вопрос.